стук появился. Появился стук, причем периодически такой непостоянный, как вот долбит, а именно такой временами. Ту-ту-ту-ту-ту, побил такой, раз успокоился. Короче, блять, вот этот периодический стук, это люфтить начал распредвал. Вот, да, видно. И вот, короче, в чем дело. Вот здесь, вот в этом месте идет выработка. Сейчас, вот тут вот этой опорной крышки, да, там тут трамблер должен был быть, ну, был когда-то. Еще раз люфт, хоп.